Туда, что прижмем, будто бы в сон. 1+1, только на всю людям проще менять. Когда друг друга учим что-то в себе. Очень это знакомо, привет, пока. В руке пока сгорают маршруты до нашего дома. Твоя теплая кофта не греет, ведь сердце так сильно остыло. Вспоминаешь, что было, кажется, кто-то глаза завязал. Я не выйду из дома, сказав всем друзьям, что тупо простыл. Сижу и кручу в голове все мерзости, что ты сказал. Готов? Первый вокзал, слезы на глазах, и я сбегу туда, где меня больше не палит. И как же ты что я аж ненавижу все, что было с нами. Первый вокзал, и я сбегу туда, где меня больше не палит. И как же ты что я аж ненавижу все, что было с нами. Все, что было с нами. Первый вокзал, слезы на глазах. Вижу все, что было с нами. Влад, это все тебе. Скажите, мы даже не репетировали, чтобы вы понимали. Мы вот первый раз сейчас просто решили сыграть вот такой гитару. Это было шикарно? Спасибо, блин, вот вообще, ты просто, вообще, вы лучшие, ребят. Спасибо. Ну, смотрите, можем еще один трек под гитару сыграть или дальше идем танцевать? А давайте голосовать. Кто за гитарную песню? Окей, кто за танцевать? 2 января, да. Что, отходники? Давайте тогда все вместе споем эту песню. И вместе с ней я хочу вам пожелать искренне каждому, чтобы 2025 год каждый день дарил вам тепло, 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 тепло. Чтобы был вот как будто бы маленький такой костер в вашем сердце каждый день. И если его не будет, то вы просто приходите на наши концерты, пересматривайте видео с ним. Потому что все, что мы делаем для вас. И очень круто, что мы вместе с вами от года к году идем рядышком. Кто-то присоединился давно, старички здесь есть вообще. А новички, можете поаплодировать. Кто первый раз сегодня на моем концерте? Кто уже был на моем концерте? Ну, в общем, новички, вы знаете, что, в принципе, можно приходить иногда и вот так вот вместе кайфовать. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, но ведь не исправим. У многих людей любовь взята в кредит. А моя без тебя, ой, как болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, но ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит. А моя без всех вас, ой, как болит. Мое нетрезвое сердце вроде бы стало биться. Но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом припевает виски.
скажешь, что чувствуешь. Я так хочу вас всех сделать счастливыми. Вы не пытаетесь быть кем-то и говорить красиво. А хочешь помолчи, а хочешь потанцуй. Зачем мы развели костер, который вновь задует? И тишина, руки мои греют тебя. И все разбрелись по парам домой. Не уходи, ты останься со мной. Я расскажу, о чем все здесь думают. Пьяный пацан, он ведь не исправен. У многих людей любовь взята впереди. А моя без тебя, ой, как бы. Теперь все вместе. Ой-ой-ой-ой-ой, вы. Ой-ой-ой-ой-ой. Верхушечка, подтягиваемся. Ой-ой. Еще громче. Теперь выше давайте. Ой-ой-ой-ой-ой. Что? Ой-ой-ой-ой-ой. Моя без тебя, ой, как болит. Ой, как болит. Многих людей любовь взята впереди. А моя без тебя, ой, как болит. А есть ли в этом зале девушки, кто еще не замужем? Не зови меня
Зови меня домой. Не зови меня, baby, baby. Лучше сделай мне, baby, сделай мне, baby. Спасибо, родня! Ну сейчас гимн как бы 1 января, точнее 2. Признавайтесь, у кого вчера ночью была эта ситуация? Когда вы такие веселые, новогодние, звоните тому самому и говорите 3 главных слова. Забери странную домой. Завтра мне будет стыдно. Забери странную домой. Только не ругайся сильно. Забери странную домой. Делай со мной все, что хочешь. Забери странную домой. Этой ночью. Забери меня. Забери домой. Завтра мне будет стыдно. Забери странную домой. Только не ругайся сильно. Забери странную домой. Делай со мной все, что хочешь. Забери странную домой. Что? Мой пароль, апероль, смоки, айс, весь контроль. Ты не жди меня, я буду поздно. Пьяные СМС, мой сигнал, СМС. И от тебя ко мне по всем воздух. Танцевать я буду долго-долго. В одной месте я еле-еле. Только мне всего так много-много. Но я тебя хочу на самом деле. Что? Забери пьяную домой. Завтра мне будет стыдно. Что? Забери пьяную домой. Только не ругайся сильно. Забери пьяную домой. Делай со мной все, что хочешь. Забери пьяную домой. Этой ночью. Этой ночью. Посмотри, забудь мои сторис, набери. Удалить, забыть, удалить, забыть. Я себя закручу, позвоню, но промолчу. Пока все ссорятся, приезжай. Танцевать я буду долго-долго. В одной месте я еле-еле. Но мне всего так много-много. Я тебя хочу на самом деле. Забери пьяную домой. Только не ругайся. Этой ночью. Вот такой подарочек под елочкой. Вы ждали увидеть 1 января? А, залезть туда и остаться здесь, да? Ну что, друзья, позавчера 2024 год официально покинул чат. Этому можно поаплодировать. Потому что начался 2025 год. И он точно нам подарит множество впечатлений и, конечно же, подарков. Но мой главный подарочек — это
Обычно на этом месте люди хлопают. Колонки молчат, я сделала больно и покинула чат. Вокруг тебя много нормальных девчат, но лишь я сделала больно и покинула чат. Скучаешь, а я не особо. Бросишься назад, но я же знаю, кто ты. Больше не пришлю тебе запретные фото. Не держи меня, не ищи меня, не люби меня. Расскажи, скажи мне, хочешь меня, знай меня. Все, твоя песенка спета, колонки молчат. Я сделала больно и покинула. Вокруг тебя много нормальных девчат, но лишь я покинула. Я больше не ангел, что скучает дома. Ты в нашем все кричать и научил меня плохому. Хочешь поговорить, но я нажимаю крестик. Пой теперь с друзьями эти грустные песни. Отпусти, не держи меня, не ищи меня, не люби меня. Расскажи, слушай меня, хочешь меня, знай меня. Все, твоя песенка спета, колонки молчат. Я сделала больно и покинула чат. Вокруг тебя много нормальных девчат, но лишь я сделала больно и покинула чат. Я покинула чат. Покинула чат. Я покинула чат. Я покинула. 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 Я покинула. Я покинула чат. Спасибо большое, родные. С новым 2025 годом! Дайте шума нашей команде! Мы вас очень любим. Спасибо большое. Вообще классный был концерт. Я прям не ожидала. А вы такие клевые. Даже ходить не хочется. Но, ребят, это нам? Ой, спасибо. Спасибо большое, ребят. Вы очень крутые. Мы сейчас это... У нас есть барабанные палочки от Никиты. Кому понравилось, как играл Никита? Давай. Давайте, Никита! Дай мне одну. Сюда? Или туда? Да? Давайте я просто туда брошу. Только аккуратно. Спасибо вам большое, огромное.